Ще раз це Гутен Морген, Сподіваємося, ви не сумували, поки нас з Вадимом не було. Але ж ми повернулися. Ми тут знову в студії Гутен Морген. І не самі сьогодні у нас в гостях лава проджект. Автори саундтреку до фільму Порсаж п'ють, і пісня Listen to me, looking at me» Та Пісня буде згодом. Я буде... ж тебе навчила, як правильно читати. Господи, господи, А пісня буде згодом. Вона мене навчила, як правильно читати, але я читаю, як бачу все. Є, ви Добре. в принципі знаєте, що з англійською, Вадима не дуже. Тому доброго вам ранку, Знаешь, что? Знаешь что, Привет. А, давайте так. Вы не боитесь таких, таких вот страшных вопросов, таких каверзных, да? Вот Серьезно? Вот? Ну конечно. Ну добрый. Скажите, пожалуйста, глядя нам в глаза, как вы попали в картину «Форсаж» и кто предложил написать этот замечательный саундтрек? Случайно. Стрек был уже написан и нам позвонили с Москвы а потом с Нью-Йорка. Из, из Москвы. Из Москвы. Бачишь? Потом с Нью-Йорка. сказали, что очень трек хороший. Очень долго пришлось объяснять, на самом деле, самому продюсеру фильму Эминему, где находится Украина и что это вообще такое. да. Ай-яй-яй, позор. Как-то с Россией он был более знаком больше. Вот пока Эминим не будет знать, где находится Украина, я, я не хочу учить этот, этот гадский язык. Понятно? Блин, круто. Вот и будет такой, looking at me, все, листом. Слушайте, э, а вообще, кстати, идея сняться в кино не появилась? Ну, нам предлагают мы сейчас вот... Э... Ксюша предлагають на відео переговори з москвичами. Поэтому ми нею дружимо Так. а взагалі то, як так сталося, Ксюша, в принципі, з Росії працює в українському проєкті. І зараз ти, я так розумію, здебільшого перебуваєш тут да. а, в Україні. Так, да, постоянно здесь. я переїхала сюди учиться, а потім вот... Це Потракуюсь. перекупила тебе чи як? Я, я не, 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 не уч... розумію. Всі навпаки намагаються звідси туди тріснути, а ви. А она приехала сюда раньше того, как она попала в проект, и ага. училась, ей было тяжело. Я ее нашел в переходе, она играла на гитаре в переходе. Ух ты, ничего а себе! Я То есть... казала тебе переставаются ездить на своей машине, -да. спускайся в метро. И Чтобы спускай, потом спускай. мне вот как Ксюша кто-то говорил, и я, будет ж, я тебя из грязи поднял. Так обычно общаетесь? Бывает, бывает. Слушайте, как музыкант музыканта, хочу вас спросить. Скажите, где происходили записи вот этого самого трека? Вы писали где-то здесь у нас или? Нет, да, в Киеве студия Пушкин Рекордс, О, которая, к сожалению, а? ориентирована больше на Россию. Ну, написали песню. Классика жанра, я считаю, что это, наверное, бывает часто. Мы ее написали, она у нас год просто гуляла по интернету. Все радио, все телевидение нам отказали во всем. Ты хочешь? Россия стала... А при... зараз мы будем вот так кусают лифти и рвуть волосы на голове. Ну, мы, мы, не узнавали, но многие украинские, а украинские тем, их, музыкальные редактора сейчас, конечно, нас приглашают. И мы говорим, а вот помнишь, мы же приходили а ты нам говорил, чувак, идите, идите, собирайте ромашку. Зачем вы занимаетесь ерундой? Ой, слушай, какая история вот избитая, но какая правдивая. Вот так вот часто и бывает. Сначала, да. да, никто не признает, а потом стоит одному звезде а, признать, и сразу все такие, а вы же помните. Ой, слушай, точно. Ребята, Адель, а... а давайте вот тем всем, кто когда-то не признал, не увидел, не ни... разглядел даже, вот так бы я сказал. Давайте вот сейчас им на зависть, правильно сказала Виктория Батуэ, это моя подружка. Давайте вот сейчас им, для всех их, на, вот, что называется, порвем. Давайте, поехали. Итак, объявляйте. Вика. Listen to me, looking, at, me. Гурдлава Проджекта, Сеня Гутен Морген. Дякуємо вам. Вы знаете, мы стояли с Викой и слушали то, что вы сейчас исполняли, и подумали, что нам, в принципе, с пора Параво становиться директорами радиостанции, потому что нам сразу понравилось, да? Вот у нас вкус хороший с тобой, правда? Ну Я уверена в этом. Слушайте, готувалися до эфиру, нашли информацию, что вы записали дуэтную песню с рэпером Вегмиксом. Я припрошу, кто это? Ты не знаешь, кто такой Вегмикс? Позор. Ну, мне все равно. Блин, Вегмикс это ж... А, кстати, кто это реально? На самом деле, очень талантливый парень. Ему всего 17 лет, он с Донецка, это из той, оперы. Наверное, как мы Да-да, то А то я, для Каласи и думаю, слушай, ну, мне уже стало соромно, я, мабуть, беду за этой речи. Ладно, не знаю, кто такой Эминем, да, но ну, Не, ну, 17 лет, мы трошки инший вик, тому Добрый, талантливый хлопец и что? Он стучался, он к нам в студию, писал нам письма, заваливал нас предложения, посылал демки. Это, наверное, было на года, даже больше. Mm -hmm. Ну пока мы не сдались, и действительно молодец парень. Я так думаю, что мы. Тех, кто может быть мы кто Напомню. мы будем первый, кто даст ему вот некий там толчок. Планируется какие то видео, может да, да, спильные, да, так? Да, да. Сейчас уже утверждена режиссера, есть режиссер. Я так думаю, что где будете снимать? снимать? Ну локація у нас буде здесь, в Києві. Часть ага. буде в павільйоні, часть по локацію. І давайте ще отак вот от де вас можна останнім часом буде знайти, побачити, послухати Ты... реклами закладів. Опять к сожалению, сожалению. Росія, Варшава, ближайший концерт у нас. в Варшава кому не спросиш, да, от где будете Все таки, блин, такі сожалению, в Росії. То було шанов і глядачі. Загоду <laughs> сьома ранку, сьому дев'яти телеканалом 1 Перший музичний програма Гутен Морген. Бач, Вот я Лава Фрожик. Дякую, что были разом с нами, что покидалось. Супер. Вам самых больших успехов. И приходите к нам еще с победами, с орденами и медалями. Мы продолжаем эту программу. Good morning. Едем дальше. Слушаем музыку.